Как избавиться от храпа, если обучение от храпа? Это нарушение верхних дыхательных путей. Начать свое лечение с дыхания. У нас есть уже в профиле видеоурок, как избавиться от насморка при помощи чеснока. Берете зубок чеснока, разрезаете вдоль, в бинт складываете в 2 марли, вовнутрь закладываете чесночок, и в одну, во вторую ноздрю чеснок вставляете и дышите. Носом дышите, ртом выдыхаете. Чистится носоглотка. Анекдот такой в тему. Женщина жалуется печнику, муж храпит постоянно. Дети в школу ходят невыспанные, я уставшая, говорю, что делать не знаю. А печник ей подсказывает. Ты его ноги раздвинь, говорит, храп пропадет. Ночь наступила, муж начал храпеть, она говорит, попробую, сделаю, как печник сказал. Уже свистела, хлопала, что только не делала, не помогает. Раздвинула ноги, мужу, слушай, храп пропал, дети выспались, она выспалась, все классно. Она с печника спрашивает, храп пропал, как бы помогло, говорит. Почему, говорит, объясни. Он говорит, ну я не знаю, как это по-научному будет. У нас у печников это называется так. Тяги не было.